Исполнилось 125 лет со дня рождения Иоакима Максимова-Кошкинского. Трудно представить, каким было бы чувашское искусство, если бы в свое время он не начал создавать национальный театр и кино. Об этом и не только говорили участники круглого стола, посвященного теме «Искусство и личность». Иоаким Максимов-Кошкинский не просто основатель, он душа чувашского театра. Поначалу было трудно создавать национальную сцену, многое приходилось делать самому. Он переводил русские пьесы, потом искал исполнителей и ставил их. И получилось, что чувашский театр зародился и расцвел. Чуть позже Максимов-Кошкинский точно так же запустил и чувашское кино. А он был как раз таким ярким, темпераментным человеком, который брался, делал, умел и делал. Вот сейчас фильмы у нас вот смотрят отрывок. Удивительное удовольствие получаешь немое кино посмотреть, как наши. И он сам там играет, совершенно не похож на свои портреты. За свои труды Максимов-Кошкинский заслужил не только похвалу. Сначала он был заслуженным артистом, а потом его объявили врагом народа. Но режиссер все равно смог исполнить свою мечту и подарить Чувашии настоящее искусство. К слову, в начале 30-х годов прошлого века в Советском Союзе было всего 6 национальных киностудий. Одна из них – Чувашкино. Развитию профессионального театра и кинематографа талантливый режиссер посвятил всю свою жизнь.